Его расстреляли просто под окнами Путина. В тот же день, когда покончил жизнь самоубийством Чечетов. Главный оппозиционер России Борис Немцов. Цинично убит четырьмя выстрелами в спину. Человека убили очень показательно демонстративно. Его убили у стен Кремля, там где никто, кроме Кремлевских, сделать это не мог. Так кремлевская власть устраняет самых опасных для себя оппонентов. Это расправа. Других версий у меня нет. Расстреляли за его правду, за позицию. Естественно, кремлевское следствие по-своему расследует это убийство. Убийство могло быть провокацией для дестабилизации политической обстановки в стране. Сегодня даже задержали якобы виновных в расстреле главного путинского врага. Убийцами назначены жители из Кавказа Анзор Губашев и Заур Дадаев. Ну вот и все, убийцы найдены. Мотив не обязателен. Настоящий убийца сделает все возможное, чтобы это дело никогда не было объективно расследовано. Он юнутый Владимир Путин, чтобы вы поняли. Такие методы борьбы с неудобными неотъемлемая часть всей постсоветской власти. Украинские президенты сами жили по подобным правилам и действовали идентичными методами. Вбивство Чорновола було організовано в зв'язку з президентськими виборами 99-го року. І тут можна проводити, знаєте, такі паралелі між недавнім вбивством Німцова в Москві, який був єдиним реальним конкурентом для Путіна. Реальним конкурентом був Чорновол для Кучма. Тому мало хто вірить в випадковість цієї дорожньо-транспортної пригоди. Громкие убийства накануне президентских выборов 99-го. Расстрел самого влиятельного человека Донбасса Евгения Щербаня. Смерть Вячеслава Черновола в сомнительной автокатастрофе. Имитация расследования убийства Вадима Гетьмана. Донбасс в 90-е – рассадник украинского криминала. После развала Союза власть в этом регионе захватили криминальные авторитеты. На самом деле они тут были негласными мэрами, прокурорами, судьями и губернаторами. Донбасс пытались очистить от влияния этих криминальных группировок и таким образом взять под контроль зоны распределения и доступа к ресурсу. 1994-1995 году к руководству государства пришло понимание, что если на Донбассе оставить все как есть, то он превратится в какую-то огромную вот такую зону да, со своими паханами смотрящими. Фактически он станет тем, чем он является сейчас. Это будет совершенно неконтролируемый край, наводненные оружием. Свежий пример же который был на тот момент более чем актуален, подсказал, я думаю, Кучме и силовикам, что с этим нужно что-то решать. Кучма не хотел делить Украину с бандитами. И чтобы не делиться с урками, взялся жестко зачищать криминальный мир. Органы кроваво, без суда и следствия зачищали криминальный мир Одессы. Крыму истреблял власть криминала генерал Геннадий Москаль. Но с мощнейшим криминальным миром Донбасса справиться было непросто. У нас начались массовые убийства авторитетов, вот этих вот всех быков. У нас был расстрелян Валерий Юрьевич Доброславский, на тот момент главный конкурент Рената Леонидовича Ахметова. Усмирить криминальный мир Донбасса Киеву силами милиции было не под силу. Пришлось договариваться с криминалом. Домовились между собой два группования: киевские, чуть не про киевские, начали с Кучма, и угруппование суток криминальное Донецкие. В регионе началась настоящая криминальная война. Перестрелки среди белого дня и даже взрывы на стадионах. В середине 90-х Донбасс был залит кровью. Единственная ошибка, которую допустило руководство страны, то, что оно заключило против одних бандитов, заключило пак с другим. Уничтожило, допустим, луганских бандитов, сохранив при этом практически в полном составе группировку Донецкую, которую после убийства Брагина возглавил Ренат Леонидович Ахметов. В то время Донбасс выглядел так же, как выглядит сегодня во время войны. Кровь лилась реками. Накануне 95 -го года, когда был убит Брагин, в Донецкой области было совершено 562 тысячи преступлений. Это официальная статистика Министерства внутренних дел Украины. И из них было 196 заказных убийств. Ахат Брагин, он же Алик Грек, был вожаком крупнейшей преступной группировки Донецка, которая называлась «Люкс». Им принадлежал футбольный клуб «Шахтер» и чуть ли не весь крупнейший бизнес региона осенью 95-го. Его взорвали на стадионе прямо во время матча его команды «Шахтер». Ровно через год был убит второй после Брагина олигарх Донбасса Евгений Щербань. После убийства Брагина авторитет Щербаня укрепился, и у него даже появились президентские амбиции. Но он успел побыть царем Донбасса всего лишь год. Щербаня расстреляли просто у трапа самолета. Сред белого дня на глазах у его сына. После громких убийств главных людей Донбасса, Брагина и Щербаня, в Донецке всей властью и крупным бизнесом завладели Ренат Ахметов и его партнер во власти, губернатор Донецкой области Виктор Янукович. Мне кажется, достаточно просто посмотреть на того, кто в итоге всем завладел. Мы увидим, опять же, кому было выгодно. То есть, когда грешили на Тимошенко, на нее пытались это дело повесить, ходила такая поговорка, что, мол, убила Тимошенко, а почему-то вся собственность осталась у Ахметова. Многомиллионное имущество убитых присвоили новые хозяева Донбасса. Все активы, которые так или иначе на которые претендовал Шерман, он был на тот момент наиболее влиятельный человек в Донецкой области. Если бы его не убили, это был бы сейчас вот тот, кем был Ахметов, кем был Янукович, то есть это был бы хозяин Донецкой области. Почему, например, собственность, которая была ущерба, не унаследовал его сын? Ведь он же, по идее, ну, по закону, как наследник, он должен был просто-напросто все унаследовать, этот бизнес отца. Позже Ахметов и Янукович достойно отблагодарят Кучму за безграничную власть над регионом. И во время переизбрания Кучмы на второй срок они очень помогли действующему президенту. Кучма уклав пакт з місцевим криміналітетом. Були досягнуті домовленості, що з одного боку кучма віддає область груповань Ахметова, А за це Янукович Ахметов забезпечують результати голосування. Обидві сторони витримали свої обіцянки. І кажуть, Азовське море ще довго викидало на берег після виборів мішки з бюлетенями. Громки убійства на Донбасі розслідувались очень просто. Их все как одно повесили на некую банду Кушнира, которую, мол, курировали Лазаренко и Тимошенко. И легенда про эту якобы страшную и кровавую группировку активно раскручивалась в СМИ во времена режимов Кучмы и Януковича. Но на самом деле это миф. Нашли какую-то бригаду, на которую повесили все. И Щербаня, и Брагина. Просто замели следы, все шито-крыто. Про банду Кушнира донечане узнали уже, когда судили Болоцких в Луганску за убийство щерба. Глава вымышленной банды Кушнир скоропостижно скончался в СИЗО, не дождавшись приговора. Умер, якобы, от аллергии. Но в случайность его смерти мало кто поверил. Когда все конкуренты были устранены и одна из преступных группировок железно укрепила свои позиции на Донбассе, донецкие... Пошли на Киев. Эти все криминальные войны, они завершились не победой государства. Просто государство вступило в сговор с более сильными. Они заключили компромисс, что государство дает более сильным возможность выйти на свет, то есть перейти в легитимную среду. Взамен более сильные должны уничтожить более слабых. Бывшие бандиты сменили спортивные костюмы на дорогие пиджаки. После переизбрания Кучмы Донецким стало мало одного региона. Они хотели большей власти. Они поняли, что власть в стране и есть криминал. Только легальный и неприкосновенный. возвращался із командировки в Київ, вечором позвонил жені, сказав, що в полдвенадцатого буде вдома. Все поглядаю на годинник і раптом повіяв по коридорчику нашому протяг. И я думаю, ой, я, мабуть, там в кімнаті залишила вікно відкрити. І я встала, пішла, подивилася, протяг, не мав що буде, вікно закритий. Я повернулася. Ровно в 22.30 машина Вячеслава Черновола столкнулась с КАМАЗом на Бориспольской трассе. Причестен ли Кучма к смерти Черновола? Что расскажет единственный, кто выжил в ДТП? Генерал Багай, генерал Твере, даже в удаленную операцию. Как весть о гибели восприняла жена политика? Это первый раз в жизни мне довелось идти до кому то и сообщать про трагичную подію. И что сказал Кучма Тарасу Черноволу? В 2000 году я разговаривал про справу с Кучмой. Накануне выборов 99-го Лазаренко уже сидел в американской тюрьме. А прикормлений Ющенка вважав кучму едва ли не родным отцом. Черновол оставался единственным препятствием Леоніда Даниловича на путі кіді на власті. І хочу запевнити, що э, у випадку обрання мене президентом України до Юрія, яке мені було висновне такою великою кількістю наших громадян, я абсолютно точно виправдаю. На виборах власть задумала розіграти безпроїграшний сценарій вивести во второй тур кучму і комуніста Петра Сіманенка. 99-й рік це розквіт комунізму. І в цей період схід кучмі голосів не давав. Йому треба було взяти голоси з заходу. Що для цього треба було? Треба було нейтралізувати тих, хто могли э, йому там перешкодити. Ну в першу чергу це на заході це був Чорновіл. І рішили зробити з Черновола політичного трупа. Расколоть його дятище народний рух. за скупку активистов Руха, тогда якобы отвечал подающий надежды млада демократ Ющенко. В деяких рухівців, в яких никакой грошей не было, которые жили в гуртожитках, раптом появились четырехкомнатные квартиры. Но уже к весне стало ясно, попытка власти сделать из Черновола политический труп провалилась. Мы не найдем поразумения только с нквд бандитами, а с обществом мы найдем поразумения. Утром 25 марта Вячеслав Черновол вместе с Геннадием Удавенко на двух машинах уехали по партийным делам в Кировоград. Ярослав Кинзер вспоминает, он тоже должен был ехать в той делегации. Уже у вечера 24 числа, что там не пригадую, важливе повинно было быть в Верховной Раде. И Вячеслав попросил меня, говорит, Ярослав, ты не поедешь. Я так же даже с прикрестью так сказал, ну что, раз треба, то, то, треба. И все. Это была однодневная командировка. В 4 утра они выехали на Кировоград и поздней ночью возвращались в Киев. За несколько часов до смерти Черновол позвонил жене. Это был их последний разговор. Я говорю, когда будешь? За годину. Я говорю, только година зараз. Зараз пью одиннадцатую. Я думаю, что уже на пив буду дома. Машина Черновола ехала впереди. За рулем был профессиональный водитель Евгений Павлов. Ну кто мог так подумать, что после дороги сейчас оно за одну секунду тебе развернется и спимает тебя. Дмитрий Пономарчук – единственный, кто выжил в той катастрофе возле Борисполя. Первые минуты, знаете, такие стан, начебто завантаженный бочку с маслом. Все прозоро, Начебто, все бачиш, але рухи дуже повільні. В'ячеслав Чернавол погиб на місці. Коли достали водителя, тот був ще жив. Коли його поклали на зерно, навіть билася кров через рота, і він захлинався. Я думаю, удари тієї миті були несумісні з життям. Біля одинадцятої вечора я заліг е, вже спати і тільки но задрімав. Дзвінок телефонний, чую голос Геннадія Йосипача, Удовенка Ярослав Михайлович, у нас біда. Ми потрапили в аварію. Постарайся якимось чином повідомити Атені Василів, дружині В'ячеслава Чорноболога. Якось мені стало моторошно, і аж холодно, так поза плечі. Ну, але я ну, так сіла і почала чекати книжка переді мною. Але проходить 10 хвилин, 20, пів години. І в результаті подумала позвонить до тих, хто їхав до родин. І я почала звонить до дружини Удовенка, до дружини прес-секретаря пана Марчука, до Кензера. Якраз нікого не заставала дома. В місті з медсестрою, однопартійцем Михайлом Косівим, Кінзюр срідні ночі прийшов домой каченя Пашко. Ну, і дзвінок, двері, а я їм не відкриваю, не відкриваю раз, другий раз, а може п'ятий раз. Нарешті я встала й відкрили. Перше, що вона запитала, він живий? А ти на дуже, що на моє здивування, дуже спокійно прийняла цю. Це повідомлення, цю вістку трагічну, Але через якусь мить емоції вирвалася, буквально вибухнула. Чому ви його, як ви могли не вберегти його? А уже на следующий день, не дожидаясь результатів експертиз, так дашній міністр внутрішні діл Юрій Кравченко на всю страну заявив: тут відбулося дорожньо-транспортна пригода. хочет накрутить и сборить суспільство, что это какое-то спланированное убийство. как Кравченко распекал свой генералитет в час какой-то там пропарки в сауне, про то, что вы, дословно, вы даже убить своего по-человечески не можете, я сейчас должен перед этими журналюгами себя как последний пот им доказывать. Из Днепропетровской области на Волынь есть еще две дороги. Но водитель поехал почему-то через Киев. На Київ ну це найбільший жах, який може бути для э, вантажного автомобіля, особливо в кінці 90-х. Згадайте, пости тоді ж безперервні були там запис э, машин, які переїжджають, фіксація, перевірка накладних, перевірка вантажів. Це ж безперервно було. Тоді дуже сильний був контроль на дорогах. Согласно офіційної версії кучми, водитель Куделя проїхав поворот на Бориспольську окружну і вирішив розвернути свій КАМАЗ з прицепом на узкій дорогі. И тут в длинномер влетела «Тойота» на скорости 180 км в час. Кстати, подушки безопасности почему-то не сработали. Більше того, дуже швидко, ще справа не була закінчена. Взагалі було дане розпорядження слідчо про ліквідацію утилізацію тої автомобіля Тойота, на якому відбулася аварія, де ці потужки не спрацювали. Потім провели независиму експертизу, і вияснилось, машина Черновола їхала зі скорості максимум 120 км в час. А Камаз, щоб розвернутися, дов був двигатися. Він не підрізав. Він критичний момент, коли зіткнення неминуче, просто взяв і закрив дорогу. Более того, есть версия, что за рулем сидел не колхозный водитель, а профессиональный убийца. Подобную версию выдвигал Геннадий Удовенко. Кинулись сюда до батьковой машины, и там, бачите, что он же из машины, пытается, а где водитель вашего команда? А ты водитель. Не, водитель не тут, я не знаю. И в цей момент кто-то с бы, выштовкнул этого водителя Куделю сзаду за КАМАЗу, с другого боку. По версии официального следствия, в этом роковом КАМАЗе ехало трое колхозников. Один был пьяным и даже в момент аварии не проснулся. А водитель Куделя и тракторист Шолом далеко не простые личности. Сам Куделя водитель, Он же тоже интересная история. За ним было две криминальные справы. Раскрадание зерна и Аварія важкими наслідками, тому що він е з переїхав пішохода, той дістав серйозні каліцтва, і куделя був п'яний в цей момент. По справі так проходило. І раптом куделі вертають права незадовго ще до тої поїздки, за якийсь ще час. І він і справа розчиняється. Справа не закрита, ніколи не була закрита, вона просто зникла. Тракторист Шалом, которого соратники з Черновола считают тайным сотрудником органов, вскоре умер при тайных обстоятельствах. На заре оранжевой власти следователи провели эксгумацию и доказали свидетеля смерти Черновола убили. Виявили в цілі в останках оцього головного свідка, отруючи речовини, які точно відповідають цим показам про стимулювання саме серцевого приступу, ну в нормах так. 100-150 раз э, критична смертельная доза. Соратники Черновола провели собственное расследование и доказали, весь день в Кировограде за Черноволом наблюдали люди из органов. А всю дорогу до момента аварии кортеж политиков сопровождала машина наружки. Это было в документах следствия. Их, до речи, мали знищити еще 3-4 роки до того. А никто не знищил, что они тупо лежали в архиве. Перед самим приездом группы, когда они были предупреждены, что эти материалы они мають передать, Очевидно, за чиєю сказівкою документи стеження були ліквідовані. Один із головних свидетелей, той Гібілі, ще жив. Но Пукача до сих пор нормально не допросили. Чи не міг він бути в тій машині, яка за деякими даними стояла, яку куні ви бачили за Камазом з другого боку? Жив і здравствует Леонід Кучма. Кучма особисто замовляв вбивство Чорнового. Чи Кучма сказав свою стандартну фразу «Зробіть все, щоб он мені не мішав. А після того як відбулося вбивство, і можливо до нього підійшли і почали виясняти що що тепер робити. Відповідь була: я вам що казав його, говорив його убивати. Я говорю, щоб він мені не мішав. А виконувати, щоб не мішав, було обов'язково. За довгі годи в політиці Тарас Черновол ні один раз мог задати кучмі об отце. Коли мені доводилось тих пару разів зустрітися з кучмою, задати йому це питання в лобку, він мені перед тим 10 хвилин розказував, як він шанував і поважав мого батька, мені якось просто внутрішньо не виходило, не вдавалося. А в 2005 м послі краха режима кучми, пройзашов епізод, який он до сих пор не може собі простить. Іде неприкаяний Кравченко на зустріч. Він мені протягує руку, ну, для мене він вбивця мого батька, я руку ховаю за спину, і тут він мені сказав фразу. Якщо мене не вб'ють, то я тобі колись все таки це все розкажу. Спустя три дня Кравченка не стала. Генерал кучме унес з собою немало тайн. Похороны Черновола были одними из самых масштабных в истории страны. Десятки тысяч людей вышли провести политика в последний путь. Многие из тех, кто могли бы изменить ход истории, и все, кто мог быть ценными свидетелями преступлений против Украины, навсегда ушли в результате нераскрытых до сегодня преступлений. У новой Украины есть шанс изменить печальную традицию. Ключ в доведении до конца расследования об убийстве Гангадзе. Если, конечно, в суд будут вызваны главные свидетели. И будут выполнены обещания нового генпрокурора.